На сегодняшний день, ну, как в принципе и ранее, одна из самых распространенных проблем, которые пациенты озвучивают врачу, это проблема храпа. Вот. Особенно это распространено среди мужчин, да, бывает среди тучных мужчин чаще. Существует две самые распространенные причины храпа. Вот если мы посмотрим на такую рентгенологическую схему, да, то первая причина может крыться в деформации или смещении перегородки, гипертрофию, увеличение нижних носовых раковин. Это на уровне полостей носа. Происходит из-за таких деформированных структур, происходит вибрация потока воздуха, и, соответственно, это может ухудшать тот вопрос, который вот мы называем храпом. Да? А вторая причина – это в большом длинном мягком небе. Если мы видим здесь вот на снимочке, хорошо видно, вот это идет жесткое небо, которое мы все можем прощупать языком, а дальше идет мягкое небо, которое, если длинное, и при этом есть какая-то вот вялость мышц, атония мышц, особенно во время сна, то это может в дыхательные пути спускаться ниже, и небо с язычком могут перекрывать дыхательные пути на какое-то время, как клапан работать, да, и мешать правильному функционированию дыхательной системы, и создавать тем самым храп. Создавает в том числе сонное такое апноэ. И третья причина храпа может быть вот на этом уровне, на уровне гортано-глотки. Если здесь вот эта щель, она узкая, это тоже может быть причиной храпа. Но это чаще всего встречается у пациентов, у кому есть деформация врожденная там, или приобретенная челюстей, да, особенно нижней челюсти, когда она находится в заднем положении, в ретропозиции. Тогда вот эта щель становится узкой. Если храп по причине деформированных каких-то структур, да, перегородки либо нижних носовых раковин в полости носа, то выполняется операция септопластика, вазоконхотомия, пластика нижних носовых раковин. Если причина находится в мягком небе, в ослабленном длинном мягком небе, тогда выполняется операция уголопалатопластика, так называемая пластика уменьшения, скажем так, или резекции, другими словами, мягкого неба. Вот. И третья причина, если существует, тогда выполняется ортогнатическая операция, операция на нижней челюсти с ее выдвижением и установкой в переднее нормальное положение нижней челюсти, и за ней, соответственно, двигаются за счет мягких тканей, мышц, и расширяется вот эта щель в области гортано-глотки. И тем самым храп проходит. Но эти причины могут быть и, допустим, все две причины, да, или все три причины.